Итак, друзья, добрый день! Вы на канале NG Magic Tarot. И давайте посмотрим с вами, что случится с минуты на минуту. Что случится вот-вот с минуты на минуту. Итак, девятка пентаклей. Значит, с минуты на минуту вам может поступить какая-то финансовая прибыль, может быть пособие, может быть премия, может быть зарплата, может быть вы что-то продадите, вот, и вы получите непосредственно прибыль. Может быть вы будете проводить какие-то сделки, то есть заключите сделку с имуществом, например, продадите машину, либо продадите квартиру и получите от этого прибыль. Вот. И непосредственно вы будете довольны тем, что вы получите, потому что вы достигнете своей цели. То есть то, что вы хотели, то и сбудется. Давайте еще раз посмотрим, что еще случится с минуты на минуту. Что еще случится с минуты на минуту. Так, это у нас карта Император. Значит, в вашей жизни может появиться мужчина, либо проявится мужчина каким-либо образом. Это будет очень влиятельный человек, сильный, взрослый, то есть это не молодой мужчина, это достаточно такой же взрослый мужчина будет, который принесет вам стабильность и порядок в делах, который реализует ваши желания, который будет вам во всем помогать, то есть в вашей жизни в ближайшее время проявится человек, который соответствует данным характеристикам. Давайте еще одну карту достанем. Что случится с минуты на минуту? Что случится с минуты на минуту? Так, десятка пентаклей. Это замечательная карта. Эта карта говорит о том, что вас ждет долгожданный успех. Также здесь уже вторая карта выпадает с пентаклями. Как раз таки говорит о заключении той же самой сделки, о том, что вы наконец-таки получите высокий достаток. Но эта карта говорит не только о прибыли, она также говорит еще и о семье, о стабильности в отношениях, о богатстве в отношениях, не только материальных, да, но и духовных качествах. То есть вы реализуете все свои цели, вы получите то, чего вы хотели. На данный момент сбывается ваше желание, это то, чего вы хотели. Ну и давайте посмотрим на картах Ленорман, что случится с минуты на минуту. Дополним наш расклад. Что случится с минуты на минуту. Ну, друзья, карты гадают, опять выпадает у нас мужчина. С минуты на минуту будет проявление мужчины, который вам даст стабильность в ваших вопросах, в которых вам необходимо дать эту стабильность, поможет реализовать ваши желания. Возможно, это будет человек, с которым у вас в дальнейшем сложится, то есть это может быть знакомство, серьезные отношения для семьи, да, это вот две карты как раз-таки говорят об этом. Вот. Либо вы этому мужчине, этот мужчина будет связан вот с недвижимостью, либо вы приобретете, либо продадите вот эту недвижимость, и продавцом, либо покупателем будет вот такой мужчина, с которым в дальнейшем у вас, возможно, вот семейная жизнь. Вот такой расклад, дорогие друзья. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.